Мы прочитаем книгу Откровения, 4 главу, 7 стих. Ô, Raj, depois você podia ler também Marcos 10:45. Vamos ler só esses dois versículos. И потом прочитаем еще Марка 10, 47. Аминь. Давайте сначала прочитаем Откровение 4:7. «И первое животное было подобно льву, и второе животное подобно тельцу, и третье животное имело лицо, как человек, и четвертое животное подобно орлу летящему». И сейчас Марка 10:45. А, «Ибо и Сын Человеческий не для того пришел, чтобы ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих». Аминь. Amém? Vamos orar? Давайте помолимся. Senhor Deus, passa do sangue de Jesus sobre as nossas vidas, Господь Бог, мы просим Тебя, чтобы Ты кровью Иисуса действовал в наших жизнях. nos dê entendimento da tua palavra Дай нам понимание Твоего Слова e o crescimento espiritual, и благослови духовный рост em nome de Jesus. Amém. во имя Иисуса. Аминь. Nós começamos lendo o Apocalipse, capítulo 4, 7. Мы начали и прочитали Откровение, 4 глава, 7 стих. E foi até um texto que o pastor Maurílio trouxe na semana atrasada, os irmãos se lembram? Это также говорит, это тот текст, о котором говорил пастор Маурил на прошлой неделе, помните? Porque o Senhor mostrou para que nós estivéssemos falando sobre os quatro animais nos quatro evangelhos. То, что Господь показал, что нам нужно поговорить о четырех животных и в этих четырех Евангелиях. E na semana passada, o pastor Ricardo falou sobre Jesus como leão, os irmãos se lembram? И на прошлой неделе говорилось об Иисусе как о льве. Então nós hoje vamos falar do Senhor Jesus como o bezerro, como o servo do Senhor. А сегодня мы будем говорить об Иисусе как в образе Тельца, как в образе Божьего слуги. E do livro de Marcos que nós lemos, И в Евангелии от Марка, как мы прочитали, nos fala do Senhor Jesus como servo que veio para servir ao homem, para dar ao homem a bênção da vida eterna. и Евангелие от Марка говорит об Иисусе как о слуге, который пришел для того, чтобы служить человеку, чтобы дать человеку благословение вечной жизни. Então, o livro de Mateus apresentou Jesus como rei, como leão. Os irmãos se lembram? Итак, Евангелие от Матфея, она представляет Иисуса как царя, как льва, помните? No livro de Marcos, nós vamos ver o Senhor Jesus como o servo, como o bezerro, como aquele que estava no trabalho. И в Евангелии от Марка мы видим Господа Иисуса как слугу, как тельца, как того, кто работает. E por que o Espírito Santo faz desta forma? И почему Дух Святой таким образом показывает? Então, o Espírito Santo, ele é sábio. O Потому, judeu gostava de genealogias. потому что Дух Святой, он умный. Он знал, что для иудеев важна была родословная. Ele queria saber sobre descendência, se era descendente de rei. Они хотели знать родословную, и для них было важно знать, был ли он потомком царя или нет. Mas Marcos, ele traz uma palavra agora para os romanos. Но Марк, он пишет слово для римлян. E os romanos, eles tinham César como rei. И у римлян был Цезарь, он был царем. Кесарь. Então, isso, César como rei. И он был как царем, они его считали царем. Eles não estavam preocupados em saber sobre genealogia, eles tinham muita pressa. И они спешили, и им не важно было знать родословную. Então, o Senhor agora se apresenta no livro de Marcos como o servo. И поэтому Господь представляет себя в Евангелии от Марка как слуга. E nós vamos ver neste livro que ele é um livro de poucos capítulos, И вот 16 capítulos. и в этой книге мы видим, что это книга, в которой мало глав, всего лишь 16 глав. Ele começa falando da experiência de João Batista, Он no начинает, capítulo 1. в первой главе он говорит об опыте Иоанна Крестителя. Ele já continua falando sobre o batismo de Jesus. Он продолжает говорить о крещении Иисуса.
E daí para frente ele já começa a falar das muitas operações do Senhor Jesus. И потом дальше он говорит о различных действиях Господа Иисуса. Porque o, o, o romano, ele não se preocupava com genealogia. Почему для римлян родословная не была важной? A ideia dele era César e os Потому что, demais eram escravos. потому что у них был один царь Цезарь, а остальные были рабами. Então o escravo não tinha genealogia, para eles não tinha essa informação. И у рабов не было родословной, у них не было такой информации. Eles não queriam saber sobre os seus ancestrais. Они не хотели знать о своих предках. Então nós vamos ver uma ação do Senhor Jesus em todo este livro, И мы видим действия Господа Иисуса во всей этой книге, aonde ele fala do trabalho do Senhor, где говорится о труде, который делал Господь, do serviço, né, braçal de Jesus na carpintaria. о том, как Иисус, Он трудился, будучи плотником. Ele mostra, né, que Jesus ele era o carpinteiro, filho de Maria, irmão de Tiago, de José, de Он, Judas. он говорил, что говорится там о том, что Иисус, Он был плотником, сыном Марии, что у него были Иосиф, Иуда и другие братья. Está lá no livro de Marcos, capítulo 6, verso 3. Это Марка 6:3. Então, nós vamos ver neste evangelho uma movimentação muito grande, rápida. И в этом Евангелии мы увидим очень большое быстрое движение. Se você quiser ler esse texto aí, pode ler. Давайте прочитаем, если хотим, давайте прочитаем этот текст. Не плотник ли он, сын Марии, брат Иакова, Иосии, Иуды и Симона? Не здесь ли между нами его сестры? И соблазнялись о нем. Então, eles se escandalizavam em Jesus, porque ele era filho de um carpinteiro, né? Написано, Ele trabalhava na carpintaria. написано, что о нем соблазнялись, потому что он был сыном плотника и работал как плотник. E como ele fazia as operações que ele fazia? И как он совершал то, что он делал? Por isso, Marcos não apresenta Jesus em grandes sermões, em grandes sermãos, Поэтому Марк, он не показывает Иисуса, который много проповедует, mas apresenta Jesus numa obra poderosa но он показывает его, как он делает могущественные действия, de curas, как он совершает исцеление, libertações de opressões, освобождение от одержимостей, leprosos sendo curados, прокаженные исцеляются, paralítico andando e ressurreição. и о том, как парализованные начинают ходить, и воскресение также. Vamos ver surdos ouvindo, Так же, как cegos vendo. глухие слышат, слепые начинают видеть. Então, toda essa operação do Espírito Santo para que o homem Итак, все это действие Святого Духа, оно нужно, чтобы человек, eles pudessem entender Jesus como o servo, он мог понять Иисуса как слугу, como aquele que está à disposição para nos dar a vitória. как того, который находится в нашем, расположен к нам для того, чтобы дать нам победу. Então, o sumo sacerdote o tratava de uma forma desprezível. Поэтому первосвященники относились к нему пренебрежительно. Em Marcos, capítulo 14, verso 65, И в 14 главе от Марка, в половине 5 стиха, quer ler? э, Marcos 14, 65. прошу прощения, Марка 14, 65. Sim. И некоторые начали плевать на него, закрывая ему лицо, ударять его и говорить: «Пророки и слуги били его полонитом». Então, esse texto mostra como eles desprezavam o Senhor Jesus. И этот текст показывает, как они пренебрегали Господа Иисуса. Então, eles criticavam, eles zombavam, Они критиковали его, они его били, mas em nada ele negou a sua fé
Но Иисус, он не отрекся от своей веры e as operações do Senhor na sua vida. и не отрекся от действия Бога в своей жизни. Ele veio para servir ao homem, dar ao homem a salvação. Он пришел, чтобы послужить человеку, чтобы дать человеку спасение. Então, no livro de Marcos, Jesus se apresenta como aquele que veio para servir. Поэтому в Евангелии от Марка Иисус, он показан как тот, который пришел, чтобы послужить. É aquele texto que nós lemos no início, И тот текст, Marcos, и pode- тот стих, который мы прочитали в начале от Марка, Marcos 10:45. 10:45. Porque o Filho do Homem também não veio para ser servido, Мгм. Ибо и Сын Человеческий не для того пришел, чтобы ему служили, mas para dar a sua vida em resgate de muitos. но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих. Então, como que Jesus agiu neste livro? Como que ele operou neste livro? И как Иисус действовал, как Он совершал свою работу в этой книге. Como filho de Deus, Как Божий Сын, ele cumpriu a profecia que estava lá em Isaías. Он исполнил пророчество, которое было написано в книге пророка Исаии. Ele levou sobre si as nossas dores, Он взял на себя наши болезни, as nossas enfermidades. наши боли, наши болезни. Ele foi desprezado pelos homens, Его люди пренебрегали, e o castigo que nos traz a paz и то, что приносит нам мир, estava sobre ele. и Бог возложил на него грехи наши. Então, na cruz, И на кресте ele levou os nossos pecados. Он понес наши грехи. Ele levou toda a nossa dor, todo o nosso sofrimento, Он понес всю нашу боль, все наши страдания, para que cada um de nós tivéssemos hoje a bênção da vida eterna. чтобы у каждого из нас сегодня было благословение вечной жизни. Então, hoje nós estamos servindo a Jesus, Поэтому сегодня мы служим Иисусу, porque esta graça nos alcançou. потому что эта благодать, она нас достигла. Os romanos desprezaram o Senhor Jesus, Римляне, они пренебрегали Господом Иисусом. mas nós amamos ao Senhor Jesus. Но мы любим Господа Иисуса. O Sinédrio não valorizou o Senhor Jesus, Синедрионы, они не ценили Господа Иисуса. mas a igreja fiel, ela valoriza o derramar do Espírito Santo sobre as nossas vidas. Но верная церковь, она ценит излияние Святого Духа на нашей жизни. E Jesus cumpriu tudo que dele estava escrito, И Иисус, Он исполнил все то, что было о нем написано. para que cada um de nós, Чтобы каждый из нас hoje, сегодня, possamos ser cheios do Espírito Santo de Deus чтобы сегодня мы могли быть исполнены Божьего Святого Духа. e nos prepararmos para ouvir o toque da trombeta, И чтобы мы были готовы, чтобы услышать звук трубы. porque em breve ele vem nos buscar Потому что скоро Он придет, чтобы нас собрать. e ele vai ver, né, todo o seu trabalho, todo o seu esforço, И Он увидит весь ваш труд, все ваши усилия. gerou frutos. И что это принесло плоды. Nós o abraçamos e o aceitamos como nosso Salvador. Мы Его обнимем и примем как нашего Спасителя. Que neste momento o Senhor possa visitar os nossos corações И пусть в это время Господь, Он посетит наши сердца. e falar conosco de uma forma muito especial, И пусть по-особому Он говорит к нам сегодня. nos dando a grande bênção, И даст нам большое благословение. o consolo do Espírito Santo. Утешение Святого Духа. Amém? Аминь. Glória a Deus. Слава Богу. Rádio, o Senhor deu um dom espiritual, a mensagem encerrou. O Senhor deu um dom espiritual. Еще, конечно, Господь дал еще духовный дар. Posso falar? Могу сказать? Acho que sim. O Senhor mostrava que durante este culto, Господь показал, что на протяжении этого богослужения cada um dos irmãos каждый из братьев и сестер éramos como se fosse uma candeia.
что мы были показаны как светильники. E o Senhor derramava óleo sobre as nossas candeias. И Господь, Он изливал елей в наши светильники. E ele acendia um fogo. И таким образом зажегся огонь. E havia uma operação em cada um dos lares dos irmãos. И было действие в каждом из домов братьев и сестер. E este fogo da candeia И этот огонь из светильника, iluminava toda a casa, он освещал весь дом, e havia curas, и были исцеления, libertação. освобождение. O Senhor acrescentava fé a alguns corações Господь, Он укреплял веру в некоторых сердцах, e operava salvação na vida dos nossos familiares. и Он совершал спасение в жизнях наших родственников. Porque o fogo, a chama do Espírito Santo estava acesa nas nossas vidas. Потому что огонь Духа Святого, он горел в наших жизнях. Passava a visão. Такое видение было. Amém? Аминь. Amém, Rádio. Glória a Deus. Слава Богу. Eu vou orar aqui? Sim. Amém. Senhor Deus, nós glorificamos ao teu nome Господь Бог, мы прославляем Твое имя pela vida dos nossos irmãos, за жизнь наших братьев, pelo sustento espiritual que o Senhor tem concedido a cada um dos teus servos, tuas servas. за духовное подкрепление, которое Ты дал каждому из Твоих слуг. Pedimos que o Senhor venha abençoar as famílias Просим Тебя, чтобы Ты благословил семьи, e nos dê, Senhor, uma bênção и чтобы, neste дался нам, instante, и чтобы в это время Ты нас благословил, alegrando assim os nossos corações. возрадовал наши сердца. Leva-nos em paz. Отпусти нас миром. Pedimos assim em nome do Senhor Jesus. Просим так во имя Господа Иисуса. E em teu nome, Senhor, dizemos И во имя Твое, Господь, горим, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, чтобы благодать нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа, o amor de Deus, любовь Бога as doces e ternas consolações do Espírito Santo, и доброе вечное утешение Святого Духа, repouso sobre todo o teu povo. они были над всем Твоим народом. Até a volta do teu Filho amado Jesus. До Amém.